Здравствуйте. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, ребята. Русский, да? Да. Можно и так сказать. А что так сказать. А что вы в Украине проживаете? Ну как, вот это ж, пытаемся жить теперь с бандерами. Что там? Вы собираетесь освобождать вообще нас или нет? Время покажет. В смысле, ну, так, время истекает. Вы видите, что творится в Украине? Ну так, поглядываем нет. нет. Уже же люди начинают забывать русский язык, начинают размылять. Ой, опять начинают, начинают говорить на, на украинском языке. Ну, я заметил только что. Еще, еще год-два и все. А больше вот? тут никто не будет разуметь у тебя э, в смысле, русского языка, этого никто не будет понимать ты беру хлопчик? 41. Это же не уже старый. Та да что, еще как бы... А ведь Ого-го. Это откидыв ты. Город Полтава. Жить а вы, с каких... Там... а вы с каких ебеней, ребята? Трофей Палыч. За да край. Да я вижу, что ты, Тимофей. Это же у тебя на лице написано. Ты Забайкальский край. А, говорили, Эй, китайцы б... уже давно там живут. Что-то вы на китайцев не похожи. Ну я не говорил, провокатор. Ебаный Ебать, Ебать. какой провокатор, О! ребята? Если, Дал блин, просто... вы не русских не хотите освобождать <с tombe> вообще. Что, что с вами делать тогда? Кого, тебя освобождать? Ты видел свое лицо в зеркало? Кого мы голодали, ребята, мы так голодали здесь. Нас да, ущемляют да, да. тут. А где ты-то голодала? Ты посмотри на себя. На себя. русском языке запрет, бендеровцы, за... забороняют, размовляют и россии... всю клятую, блядь, российской умовой всей вашей. Так да хочется он, на русском языке вообще, блин, вот это ем, ем, это все психика у меня нарушена просто и толстею от этого. Хочу быть таким худым и стройным, как вы, ребята. Что вы такое едите, что вы так похудали? Это шишки вы везете или что? только на пол ведра поменьше. Так я шишки ем, ребята. Горло свое, все будет нормально. Думаю. Стресс ты заедаешь, ебучая Забил свой поносящий не кидай в нах... нахуй, дохуя. А, а может это от пива? Вы, <с может, ссыте <с> много, пацаны? Вы ссыте украинцев, да? Ты на турнике сколько подтянешься? На украинцев сын. Я просто последний турник, я на нем один раз мог подтянуться, и он у меня в руках остался, поэтому я не знаю сколько раз. Ты ебать его, что с тобой говорить? А чё вы такие тощие? Пацаны, вас что они кормит Путин там вообще или что? А нахуя нас кормить, слышишь? Согласен, Ребен. как вы работаете, так вас и кормят. Согласен. Подожди, а что это у тебя? О, это, Секунду, а что это у тебя за пиндосовское слово написано? Ри-вок, Что это такое? Это? Ты что, продался, что ли, за шмотки пиндосовские? Ах ты, Ребен, блять, предатель! На ты че, а это? написано? улица? А ты зачем продался, гандоныч? Ну так я ж мы же в Украине, мы продались, с нами все понятно, а с вами что? Что случилось с вами, а с ребята? с кем с нами? Мы ищем так такого, как ты. У меня спортивная я форма на удобная. Мне похуй, какая она, пиндосовская или хуесосовская. Конечно, удобная. тебе бы удобно жопу свою пригреть, блин. Хоть китайская тебе. Главное, чтобы жопа твоя была в тепле, правильно? А что ты за жопу-то заговорил? У тебя ближе к Европе все за жопу. У тебя хуй поперек головы если стоит. Че я могу с этим поделать? Наушниками его только и придерживаю, чтоб не лопнула голова, блядь. Тупорылая ты. А что, у вас одна бутылка. бутылка на двоих, пацаны? Вы делите уже последнее друг с другом, да? Это собака ебаная. Мы Скажите... Ходим от... ебаная. Ребята, я вы, баба... на этой... вы потом сейчас выпьете, а потом сидеть на этой бутылке будете по очереди, да? Ну, ебаная, смотрите, а что я... вы, а вы живете там вообще? А что а у вас на закусон, ребят, кроме волос друга понюхать? Что там? Хотина, ебаная, ты дура. И, и Таймень. что? Где, Где вас имеют? Я, не, я не расслышал. Таймень. Что вы имеете друг друга там или что? Вот такая пила, а вот зачем начал с тобой разговаривать. Если так ты покажи тупор, этого тай тайменя. Не что вы, вы рыбу трахнули или что? Я не могу понять, что там происходит вообще у вас. А вообще вот просто ты. Покажите что рыбу хотела, эту, ребята, тюльку вашу, покажите. А? Вы знаете как, знаете, как посадить на одну табуретку риски? четырех кацапов, знаете? Ты язык покажи свой, какие руки, Пидор. Рабочие руки здесь. А ты язык свой покажи. Русский язык, ребята. Э, русский язык один остался в Украине. Знаете, как посадить четырех кацапов на одну табуретку, пацаны? Знаете загадку? Ну давай, не жалуйся. Иди. Надо, надо табуретку перевернуть, и четыре коца кацапа как раз на ножки садятся. Я же узнал, что провокатор все Че ты Маскаль, за ебаный, а? Не, ну а кто тебе сказал? А че ты, а ты так глазами блымаешь? Я не, пойму, не могу понять. Че это дворники у тебя срабатывают или что? Не, не, что ты чо? Снега хуярят. А у тебя пидор там Что ты мне шо? подмигиваешь? Ах ты гомосяка. Заигрываешь ко мне, да? Не для тебя, ягодка украинская росла. Так, О, вот там, Но я Сиди где Ты Что ты подмигиваешь? Ну завязывай с этим. Чайок, ребята, хотите? Нахуй себе налей, собака серая. А, ты любишь с мятным вкусом, да? Давай, иди сюда, ты был. Макнуть для тебя могу макнуть. Мятный чай, чтоб, ну как бы. Ну, мак мак, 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 мак. бы катался, а потом ухлебни хлебни. Ты бы у меня как колобок бы каталась. Да ты моргай, моргай, чувак, а то ты так напрягся, теперь я смотрю, тебя аж, блядь, лоб покраснело ты от этого. Не напрягайся, я все, же, моргай, я, моргай, я, моргай. Я, все, я, все. Я, все. Дыши, дыши, дыши. Дыши, моргай. Сейчас а? я приступ и сердечный наконец-то. У меня ]社ando? сейчас еще 10 минут меня... и сдать. О, ребята, а? я Не, еще вас, слушай, переживу. Я вас переживу. Слышь, Вася, скажи честно, ты хотел словиться? Ну, чтобы вот так вот, да, чтобы тебя. Андрей отобрали. Полтава, ребята, Андрей Полтава меня зовут. Долкан. Какой Вася? Андрей Жапоебина. Хотите, хотите тушенки, пацаны? Можем тушенки дать. Пошлой себе. Ну-ка, покажи. А ты говоришь, пидорас, обычная украинская тушенка. Да, ебаная, ты говоришь, что ты голодуешь? Ебучая, у тебя это стресс. Так жрем это... уже консервы, пацаны из Страуса. Последнего Страуса это Виктор Федорович выращивал у себя на ферме. Я он все. Там, видал там написано тушенка, ну, что залупа синяя там у тебя какая-то. Нахуй, ты нахуй банку эту себе на Ты, ты видел, что, что там написано? Что там у тебя мясо всего лишь 30%, а остальное там хуистра усинные. Да какая, какие хуистра усинные? Написано, что ты с Червоную, червоную да, к квасолию. Да стой, братан, подожди. Да я два вопроса тебе хотел задать. Стой. Федорович, я просто хотел привет передать, блин, ну подожди, ты никуда ты бежишь. Да врут обо мне все, это брехни все. Стой, подожди пару секунд. Ну куда ты? Подожди, ну у меня там, ну он же за вас заботился, подожди. Ну куда ты? Стой, секундочку. Ну ты для дела нужен, подожди, ну куда ты, э? Страусят надо спойти, Ничего за его. Не, я Более понимаю, горе, что я понимаю, что для тебя это квас и Оля, но на самом деле это по вашему фасоль. Мы мы тут хаваем просто центра, ты Будете? Я, я, открою для вас, пацаны, давайте открою для вас, смотрите, а, вкуснятина, гляньте, ключик специально, гляньте, как удобно, а, красота, гляньте с фасолькой. Ой, а запах, Фейл, слушай, глянь. Целое фасо, ребята, давайте. Закусон к вам я к пивасу. Будете, не? Тебе показать наш <свят> да, закусон, петушка. Покажи ему кости. А ну и давай, и у вас за, а за, за с... сасон там беда. в основном. Да у нас вон а, окуней по полный букет ебаный лежит, вот таких. Да Непоем. показывай, что вы там в мечтах только. Ребята, я вижу по вашим обоям, которые к стене прислоненные. Давай нахуй, пойдем, давай объедем по одному, что попило. Блять, проголодали. Раз... Пацаны, давай, да не расстраивайтесь, давай, куда вы? Да сейчас подожди, боже, боже. Показывайте, чем вы закусываете там. Да. Акушок под пиво. Акушок, да вы говорили а теперь кукушонок, блин, ребята, вы нахера вы кукушонка сожрали? Это, а, какой кукушонок, почему, Это кукушонок товарища, да, ширинку растянул, куку, блять, вот этот кукушонок или какой? Тебе, тебе виднее знать, друган. Да. Не, ну я вы там, да. же, ребята, уточняйте, что за кукушонки там у вас. Я смотрю, ты в этом направлении развитый, да, развивался. О, сейчас Это... вилочку возьму. Блин, а где ж вилку взять? Ё-моё, вилки а тут я... Да, нема, пацаны. Да, ну, да, ну, я что поговорила уже. А быстро, я думал... И... М -м -м... А что М -м -м... тебе нравится, да? <laughs> Давай Это не лавилу, вообще... Будете, ребят? <laughs> Пахнет вообще. Что ты там несешь? Давай, показывай своего кукушонка. Снял, просто. Снял с крыши. А нахрена ты его на крышу закинул, чувак? Я его сушил, Это мы его поймали, блядь. Так, а слушай, что там есть? Там одна шкура, голова и кости. Что там есть? Сосать его или что там есть? Вы там... Ты говорил, таймень будет. Где таймень, чувак? Вот вы пиздоболы. Слушай, рели тайменя покажут кукушонка. А покажи там видео, ты пока знаешь, сколько штрафов за тайменя дают, тупая вообще. А, вы все а. продаете, сами хуй сосете, правильно? Все иностранцы продаете. Тайменя иностранцы. Животного заебаный, блядь. Да, Че все. ты ебучая? Че ты за Хватит, замызла, хватит а? мигать мне, мигала. Что ты там говоришь? Ты простыешь, Ай, пацаны. Ты на блядь. Ладно, за... Ладно, не завидуйте. кушай Ребята, что бог послал россиянам, то и кушайте. А -а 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 -а. Если послал кукушонка, ешьте Если... кукушонка. Что сделаешь Если ты фасоль, ты жрешь ебаная Ты жри. Если мы жрали лосятину, мы и будем жрать ее, понял? Какую лосятину, Делать? чувак? Какая лосятина? Это ты жрешь там свои Это фасоль, когда твой друг делает кукушен. то так лося, да? Ты типа делаешь, что жрешь его или что? Я не пойму, а -а -а. Что? что там за вар... игры у вас ролевые? Тупая ты лошадь тебе прота тебе говорю. Ты ну, хоть ладно. Л... не расставь, Все, пацаны? Проблюдо, лось в лаваше, а? Лось, пробовал целый лось лошадь? в лаваше, да? Целиком? Да, ты... Ой, башка тупая. Мясо сахатово в лаваше пробовал? Не, не пробовал. Так о а чем с тобой можно разговаривать? И ты мне А вы, вы охотники, лошадь что ли, да? За да? а, страусиными хуями, пидор ты сутулый. Так, и кто только подошел, ребята, для удобства, для вашего, сделаны вот эти квадратные штучки страшные. Вот ее вот там, нет, вот там и в том углу тоже. Это ссылочки, если вы не знаете, это шайтанома, волшебного, черного на белом квадратике. Она телефоном, она наводите, кнопкам тыкайте, ссылкам она появляется. Вата, шоу, заходи. QR-код. Кодом она... cool